Приветствую вас на своем канале. Я Светлана. Сегодня хочу пригласить вас на прогулку по моему позднефевральскому саду. Я покажу вам еще одну зону возле входа в дом. Рассмотрим мои можжевельники, которые я формирую по-разному. Увидим гортензию на штамбе, которая вот уже 3 года каждый садовый сезон удивляет меня своими сюрпризами и дарит подарки. Узнаете сорт плетистой розы, которая мне очень нравится. Эта роза растет именно в зоне у входа, создает акцент перехода от одной зоны сада к другой и как бы связывает круглый большой розарий с другими розариями поменьше. Этим летом она нарастила 3,5-метровые побеги. Кстати, про плетистые розы я вам вообще еще почти не рассказывала. Это, наверное, будет первое. Видео летние и небольшие, из Инстаграм, но красивые. Увидим сказочный осенний барбарис, который пристроился возле ступенек. Расскажу про лиственницу на штамбе, которой я увеличиваю высоту. Сейчас она уже почти 3 метра. Летние и осенние видео добавят нам красочных видов, которые ой как не хватает зимой. Познакомимся с моей подушковидной карликовой елью Glauca globosa. Покажу структуру этой части участка и немного отдохнем от зимы. Устроим небольшую экскурсию в мой сад. Еще многое, конечно, не доделано, но структура в этой части сада логически задана и будет понятно. Если мы повернем налево от входа, мы увидим посадку можжевельников в шахматном порядке. Это можжевельники Пфицериана, средние, обычные зеленые и Аурео. 2 обычных и 2 Аурео, значит золотистый оттенок хвои у них на концах. Если им оставлять природную форму, то они могут раскинуться на 4 метра и метр в высоту. Мои выглядят сейчас вот так. Хотят вырасти гигантами, но я их формировку сразу решила делать. Одни формирую листьями такими приподнятыми на растяжках и поднимаю арматурины, делаю крепежи, я вам покажу. И Аурео формировать решила только этой весной. Не могла придумать форму, вот решила форму спирали такую закрутить. Тут еще надо опоры им поставить, чтобы более круг, если сверху смотреть, по кругу вот эти завитки получались. Ну, про формировку можжевельников я сниму отдельное видео. Середину я вырезала мелкие веточки. Структура кроны была видна, а потом определяла, какой завиток куда направлять. Вот этот будем, наверное, с вами вместе формировать. Аурео можжевельник. Потом кусторезом их подровняю. Это первое. Вот этого я позавчера обрезала, а эти осенью зеленые. Один какой-то более такой лысенький, а этот попышнее нарос. Но это только первая формировка, тут еще ничего толком сказать нельзя. Такие листья загнутые в разные стороны. Я просто отгибала от дорожки, чтобы не мешало ходить. И красивая форма такая была. Эти можжевельники одни из первых жителей в моем саду. И сажала их поближе к окнам дома, чтобы было видно. Потому что растения посередине поля просто росли. Сейчас уже осваиваю клумбы подальше, в разных частях участка. Сниму отдельное видео про формировку можжевельника Аурео позже. А сейчас мы увидим это же место в октябре. Показываю тюльпанов. Смотрите, сколько у нас снега нету совершенно. Колючий этот можжевельник. В перчатках только надо. А вот видео октября.
Как тут зелено и красиво. На переднем плане с двух сторон от таких двух ступенек, понижала я уровень, растет барбарис пау-вау. Барбарис Тунберга пау-вау. Декоративный, особенно осенью. Я вообще про свои барбарисы снимала отдельное видео, можно посмотреть по ссылке, сейчас закреплю наверху. Единственный минус именно этого колоновидного барбариса, что он быстро листву сбрасывает, такую красивую, праздничную. Весной тут тюльпаны, пионы. Рассмотрим их в апреле-мае. А в июле лилии. Я хочу в марте сюда еще добавить лилий. Вот именно нижний кусочек. Размер этого всего участка 7,5 метров в длину и 3,5 в ширину. То я показываю, как я пригнула свою плетистую розу. Вот такая 3,5 метровая ветка, там их несколько. И одну я благополучно поломала. Ее очень трудно наклонять и закреплять. За 4 раза я ее гнула и все равно одну поломала, но не было бы худо. У меня сейчас 7 черенков стоит в теплице. А вот это гортензия Magical Sweet Summer. Среднерослая дама, в зрелом возрасте может достичь 1,60 м, 1,80 м. Приросты средние, соцветия узкоконической формы. Напоминают перевернутые гроздья винограда. Красивая темно-зеленая у нее листва. Изюминка этого сорта есть то, что после того, как она расцветет, расцветает, как и все гортензии, белыми соцветиями. Спустя недолгое время она окрашивается в пастельно-розовый. Все соцветия однородные по цвету. Пудрово-розовые. В этой части сада полутень, в утреннее время солнышко, а с 12 часов постепенно находит тень от дома. Гортензиям как раз такое нравится. Хотя у меня многие кусты растут на прямом солнышке, вы спрашиваете, как они себя чувствуют. С учетом того, что до прошлого года, до прошлого лета полив был только лейкой. А гортензии же любят полив и полное солнышко. У меня они цветут просто шикарно. Награждают меня за уход за ними. Все дело в том, что я просто не знала о таких нюансах. Сажала, поливала и ухаживала по наитию. Как чувствовала. Постепенно уже изучала о них информацию. Я очень много читаю, изучаю. Видимо, тяга к знаниям из детства. И мы нашли общий язык с ними. Так вот, про эту удивительную Magical Sweet Summer. В первый год ее и Пинки-Винки обгрызли до корней зимой зайцы. Не было забора, и я не предполагала такое развитие событий совершенно. На следующий год она выдала 2 базальных побега от спящих почек от корня. Я, недолго думая, разделила их на 2 штамба. Откопала, отрезала секатором. Честно говоря, особо не надеялась, что второй штамп выживет. Но и один, и второй чувствуют себя прекрасно. И сейчас уже 2 маленьких гортензиевых дерева. Не бойтесь делать штамбы. Это удивительно просто. Удаляйте боковые мелкие веточки. Оставляйте 1 или 2 побега вертикально, ровненько вверх растущих. За сезон наверху нарастут 3-5 веточек, которые создадут скелет вашего будущего штамба. Я в свой сад не покупала ни одной штамбовой гортензии. Все сформированы мной. Так вот, на следующий год эта красотка опять от корня выдала поросль. Опять. И у меня в итоге 2 кустовые ее формы. Аккуратненькие шарики такие. И опять 1 небольшой штамп. Сантиметров 40. Осенью я его просто отсадила, уже не знаю, потому что не знаю, куда сажать и штамбы, и гортензии, тем более сейчас, когда на черенках у меня тьма тьмущая прорастает. Уже хожу и думаю, где эти аллеи, где что делать. Роза
Pink Ice. Крупноцветковый кламбер. Цветет соцветиями. Побеги очень жесткие. Рассказывала, что укладывала ее и поломала. Красивая листва цветет почти непрерывно. Цвет холодно-насыщенный розовый. И центр цветка при раскрытии с белым ледяным дыханием. Невероятно красивые густомахровые цветы. Одна из моих любимых. Может быть, пока жду еще цветения 10 новинок осенней посадки. Плетистая роза Pink Ice растет тут солитером. Будет опора колонной. Она как бы зонирует участок, большую розовую клумбу, круг, и эту часть. Видим карликовую ель Glauca globosa. Если ее не формировать подушкой, то может через 7-10 лет стать ширококонической елью с вершиной. Голубая, колючая, красивая. У меня посажена прошлой весной. Светолюбива. Хорошо поддается стрижке. Именно из нее в питомниках часто предлагают штамп. Шар на штамбе. Может разваливаться от снега в середине. Надо за этим следить. Это лиственница Стив Випер. Я отдельно про ее формировку рассказывала. Сейчас она уже вся на почках. Прикреплю вам видео, где прямо подробно рассказывала, как я вот такой высокий 3-метровый штамп ее формировала. Она у меня немножко однобокая досталась. Вот эту ветку обрезала, перекинула одну на другую сторону, а одну пустила вверх. Посмотрите. Если не хотите сноп маленький иметь, сделайте вверх, и будет невероятно красивая плакучая лиственница. Этот край клумбы я вообще готовлю под посадку петуний. Вот это черным земля подсыпана. Снега нет, я уже начала что-то делать. Красота уже начнется. Петунии у меня уже зацвели, кстати. Под растения у меня уже занята отдельная комната. Петунии, гортензии, начеренкованные в контейнерах, и еще помидоры и перцы уже взошли. Жду не дождусь, когда все это добро в теплицу переедет. Структура моего сада в зеркальных и геометрических формах и стрижках растений геометрии. Смарагды стригу тоже конусами. Хочу части пирамиды попробовать сделать, а часть конусом. Подумаю, где и какие. Может быть, вот эти возле входа сделаю пирамидками. Спирали и всякие непонятные топиарные фигуры не хочу, не планирую делать. Почитала еще, что это уже и не модно. Все, на сегодня небольшая такая прогулка, но интересная получилась, да? Давайте встретимся на прогулках уже весной, ведь до марта осталось всего ничего. Хорошего всем дня. Подписывайтесь на наш канал.